Вітаю всіх глядачів. Хто переглядав з нами пряму трансляцію першої половини зустрічі між командами Запоріжжя та БІПА? А це чемпіонат Суперліга фаворит спорт. А традиційно під час перерви у нас в студії гість розмова з цікавим гостем. І сьогодні ми спілкуємося з Володимиром Валентиновичем Драбіковським. Це генеральний секретар Федерації баскетболу України, міжнародний комісар та національний інструктор ФІБА. Добрий вечір. Добрий вечір. Сьогодні хочеться поговорити про досягнення Федерації баскетболу на 15-й рік за 15-й рік, і про плани на 16-й рік. У травні 2015 року було обране нове керівництво Федерації і ви отримали посаду генерального секретаря. Які обов'язки генерального секретаря, яка відповідальність на вас покладена для того, щоб всі зрозуміли? Генеральний секретар робить тето і тето. генеральный секретарь ответственный за все в федерации, но это второй человек после президента, вот. то есть он организовывает работу секретариата, контролирует проведение чемпионата, короче говоря, это полная ответственность за все мероприятия, которые проводит федерация баскетбола Украины. Какие основные направления деятельности были приоритетными на тот час, на 2015 год? Конец мая месяца, 28 мая произошла конференция. В этот период наши сборные команды уже начали подготовку к чемпионатам Европы. А это 8 команд, мужская и женская национальная команды, плюс кадетские, юниорские, молодежные команды, юноши и девушки. 8 команд. Начали уже процесс подготовки к чемпионату. Женская команда уже должна была выезжать на чемпионат Европы. Нам надо было обеспечить вот этот вот процесс подготовки сборных команд и выезда на чемпионата Европы. Было очень тяжело, потому что, ну, во-первых, там часть финансирования выделяет государство через Министерство спорта. Вторую часть должна найти федерация. Вот. И как бы сразу с места в карьер нужны деньги. Вот. Было очень тяжело, но... Михаил Юрьевич Бродский, наш президент, включился очень активно в работу. Вот. И как бы он это... Это его зона ответственности. Финансы угу. для федерации он ищет. Вот. И... То есть это был приоритет. Второе направление. Нам надо было сохранить чемпионат Украины. Живем мы с вами не в лучшие времена. Крыза. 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 Вот. И в июне месяце мы вот в Суперлиге мы насчитали пять клубов, которые, собственно, нам подтвердили то, что они будут участвовать в чемпионате Украины. Поэтому мы работали в том направлении, чтобы эти клубы сохранить, помочь в финансировании, найти, может быть, новые клубы. И нам удалось создать новые клубы. Это БИПа, Одесса, которая сегодня играет. Вот, это Динамо Киев, Короче, вот это было два основных таких направления летом. Третье такое основное направление в этом году, в 2015-м, это студенческий баскетбол. И мы занялись совместно с Ассоциацией студенческого баскетбола, начали, начали заниматься студенческим баскетболом, и впервые начали проведение чемпионата Украины. Я вам скажу, что вот сейчас идут предварительные игры в регионах. У нас участвует более 100 команд. 101 мужская и 23 женских. То есть можно сказать, что там все области охоплены, все же таки там есть чемпионат и все проходит в Да, дал. сейчас идут первый этап. Это, да. это игры именно в областях. К сожалению, не все области нам удалось поднять. Луганской и Донецкой области, ну, тут есть совершенно объективные причины, потому что там в Донецкой области, допустим, вузы некоторые из Донецка переехали, но у них нет никакой инфраструктуры, у них нет залов, просто негде проводить игры. И до недавнего времени там не было даже федерации, потому что областная федерация баскетбола Донецкой области, она осталась в Донецке. Вот, и нам надо было... мы Пытались и создали ассоциацию баскетбола Донецкой области, которая уже занимается развитием баскетбола на территории подконтрольной Украины. Так не удалось нам заинтересовать Тернопольскую область. Вот, тоже будем думать, что там делать. Но есть вузы. Но нет областной федерации баскетбола. Там это тоже у нас задача номер один на 16 год все-таки. Сделать так, чтобы в этой области у нас был наш средок, так? Короче говоря, третье основное направление в 2015 году это был студенческий баскетбол. А здесь в вашем про то, чтобы тренерская комиссия работала в новом формате? И что это за такие новый формат? Новый формат, в принципе, он как бы у нас новый, он вообще в мире не новый. Тренерская комиссия это должна быть основная комиссия федерации. Вот это моя мечта, потому что до этого у нас основной комиссии, такой рабочей комиссии, это была техническая комиссия, куда входили судьи, комиссары. Вот, они регулярно проводили свои заседания, вот, разрабатывали разные методические документы, принимали решения. Тренерская комиссия собиралась найти так от случая к случаю абсолютно несистемно и никаких решений она не принимала. Сегодня новая тренерская комиссия возглавляет Дмитрий Базилевский, известный в прошлом баскетболист, и вы знаете, вот с тренеров сборных команд мы объявили конкурс. И люди подавали, любой человек может подать документы, свои, свое резюме. И комиссия на своих заседаниях, она, так сказать, общается с этими людьми, изучает их документы. И комиссия решает, кто будет тренером сборной. Они готовят там, допустим, две кандидатуры и дают на утверждение президиума Федерации баскетбола. Угу. Это основное. Второе направление работы комиссии это... Обучение тренеров. Дело в том, что государство сегодня не занимается обучением тренеров по баскетболу. Поэтому федерация должна взять на себя вот этот участок работы. У вас створений відділ маркетингу та інформаційних технологій. Да. Як ви оцінюєте його роботу? Адже сайт ну, поживав свою роботу. Там з'являються останні новини, соціальні мережі, все видно, все працює. Да. Впервые в федерації був создан такий отдельный департамент з технологий и маркетинга. маркетингу. Вот. задача, задача перша о баскетболе, Должны знать все. Баскетбол должен быть везде. Сайт, вы отметили, да, совершенно, э, ну, совершенно другой сайт. У меня такое ощущение, что раньше у нас сайта не было. Честно, вот я как-то сравниваю теперешнее то, что было 7-8 месяцев назад, это, ну, это несравнимая вещь. Э, мы должны научиться зарабатывать деньги в федерации. У нас должны быть спонсоры. Не должен президент федерации ходить с протянутой рукой. Это абсолютно неправильно. Должно быть взаимно партнерство. И у нас сегодня есть спонсоры. Титульный спонсор есть, так? Да. А есть какая-то такая стратегия, как можно дальше работать с потенциальными партнерами, ну, уже там на 16-й год, на цей год? Да, у нас есть и работает, занимаются э... два специалиста, которые, собственно говоря, только этим и занимаются, что они ищут спонсоров и… розробляти стратегію нашу в цьому направленні. Як ви оцінюєте взагалі чемпіонат Суперліга Фаворит спорт? Там багато нових команд з'явилося. Команда Динамо з'явилася, команда Інфіс. А, ну, ну, як провели там 15-й рік? Можна таку оцінку дати, на вашу думку? А, ну, в общем, чемпіонат по уровню, допустимо, по уровню. Команд он, конечно, послабее, чем это было 3-4 года назад. Ну, понятно, кризис. У нас около 100 игроков украинцев уехало. Uh -huh. с Украины в другие чемпионаты. Вот. Но тем не менее, честно говоря, я думал, что будет хуже. Вот честно вам говорю. Но, вы знаете, чемпионат идет, уже мы играем третий круг. Все интересные игры интересные игры. Уровень команд, мастерство команд пониже, но борьба есть, а баскетбол, вы знаете, он тем прекрасен. Если идут равные игры, то неважно, играют это мастеровитые баскетболисты или даже дети. Его всегда интересно смотреть, если команды приблизительно одного уровня играют. Поэтому есть определенный интерес, и команды прогрессируют. Вы знаете, украинские игроки получили Очень хорошую можливість проявити себе, тому що что практично практически нет, считанные легіонери. Пожалуйста, якщо ти хочеш грати, у тебе сьогодні є шанс. Про жіночу збірну на кваліфікаційному турнірі на Євробаскет непогано показала себе жіноча збірна, Там дві перемоги, так? Є якісь завдання перед тренером на 16-й рік треба зробити перше, друге і третє. Ну, Сьогодні задача перед командою пройти кваліфікаційний. раунд и попасть в финал чемпионата Европы. У нас по группе 4 команды. Мы обыграли Люксембург дома и Германию на выезде. Как бы, ну да, хороший результат, две игры, две победы. Но нас ждет очень ответственная игра 20 февраля в Киеве. Мы играем против действующего чемпиона Европы, команду Сербии. І я сподіваюся, що це буде суперігра. <гум> і а... наші девчонки дадуть бой. От посмотрите. А Ви самі вже в 21 рік стали тренером. Да. Так. А Як зараз зробити так, щоб баскетбол став популярним видом спорту в Україні для того, щоб зі школи, зі студентства всі вже там мріяли, грали і вміли грати в баскетбол? Ну, как я говорил, баскетбол должен быть везде, он должен быть на слуху. И главное создать людям возможность где-то играть в баскетбол. Нужны баскетбольные залы, площадки. Залы, к сожалению, это проблема у нас сегодня построить залы. А вот баскетбольные площадки можно сделать. И у нас есть программа вот на 2016 год мы Планируем оборудовать, э, установить 600, около 600 баскетбольных конструкций. Задача мы начинаем с Киева, задача войти в каждый двор, где есть возможность установить такую конструкцию в каждую школу, и мы будем этим заниматься. У нас есть договоренности со спонсорами, угу. и этот проект уже, собственно, уже запускаем. И последнее вопрос, это такая традиционно, мы всегда запитуємо, кто есть у сегодняшней встречи для вас э, фаворит. Э, команда Запорожья или команда БИПа? Ну, для меня нет фаворита в этой игре. Во-первых, команды, они приблизительно одного класса, э, и тут рядышком в турнирной таблице. И несмотря на то, что, допустим, БИПа последние игры проводит неплохо, даже обыграла нашего чемпиона и лидера чемпионата «Химик», э, но Запорожье традиционно сильно играет дома. Поэтому для меня фаворитов нет. Я думаю, что все решится в концовке. Нагадаю телеглядачам, що ми спілкувалися сьогодні з Володимиром Валентиновичем Драбіковським. Це генеральний секретар Федерації баскетболу України і міжнародний комісар та національний інструктор ФІБА. Дякую вам. Ми підвели такі підсумки 15-го року. Поговорили про плани на 16-й рік. Зараз повертаємось до прямої трансляції між клубами Запоріжжя і Біпа. А попереду вирішальна частина така зустрічі: вболівайте за красиву гру, вболівайте за баскетбол. Ми обов'язково. Зустрінемось.